Короче, идем на тренировку. Вот такой вот притрен, пробник, Рекфол, спид, шрит. Вот. И, короче, сейчас я его буду пить, пробовать и скажу свои ощущения после тренировки. Пацаны, чё мне сказать про вас? Вы косите под нас. Парень, я легенда, я как нас. Ты пидор, как Лил Нас. Я просто хожу сипую грязь, знай, мне похуй вас. Братва в России родилась. Братве нужна власть, малая говорит спасибо. Мой рэп ей помог и спас. Парень, я сейчас легенда, мог проебаться и не стать. Я пойду и сделаю сейчас, я не хочу ждать. Бэйби, я не могу больше ждать, сделай. Вот мы, короче, почухали притрен. Кент умирает. Это порошковый. Таблетка, честно говоря, меня не взяла вообще никак. Типа я ел и помощнее притрены. Ешьте грибы нахуй. Ешьте грибы.